Двухметрового снеговика слепил один из пользователей сайта portamur.ru. За фото, которое прислал на интернет-портал «Снежный скульптор», он выиграл билет на концерт Сергея Лазарева. Конкурс на лучшую снежную фигуру объявили 12 ноября. Пользователи сайта portamur.ru прислали фото своих скульптур. Выбирать пришлось из двух десятков творений. После прошедших осадков снеговики буквально заполонили город. Результаты творчества благовещенцев в нашей рубрике без комментариев.